Можно ли превратить беспомощную обезьяну, которая боится выйти из пещеры, в человека? В этой игре мы развиваем не одного героя, а целый род. Поколения сменяют друг друга, передавая потомкам накопленные навыки и генетические мутации. Гибель одной особи еще не конец, но если исчезнет весь клан, оборвется и наш путь. Моя задача – провести этот род через миллионы лет эволюции и добраться до человека работающего. А значит, пережить десятки поколений, пройти Африку от джунглей до самого океана, освоить инструменты, прямохождение и всеядность, победить всех доступных хищников и при этом не дать клану вымереть. Только пройдя через все это, мы сможем перестать быть беспомощной добычей и сами занять вершину пищевой цепи. Но прежде чем покорять Африку, нашему роду нужно было пережить хотя бы первый день. И начался он с охоты, в которой добычей оказались мы. После потери родителя мне нужно было спрятать малыша в безопасном месте, и я понял, что выживание зависит не только от моего интеллекта, но и от интеллекта самого примата. Я начал осматриваться в поиске укрытия и, пробираясь через камни и реки, добрался до безопасного места. Как только я спрятался, игра переключила меня уже на взрослую особь. Теперь с помощью органов чувств мне нужно было найти малыша и вернуть его обратно в поселение. Карты в этой игре нет, поэтому мы ориентируемся только на зрение, слух и обоняние, примерно так же, как это делали наши очень волосатые предки. Я быстро добрался до укрытия, успокоил малыша, и теперь оставалось вернуть его домой. Поскольку идти под ручку было бы достаточно долго, он запрыгнул мне на спину, и мы вместе поскакали в нашу пещеру. По возвращению я сообщил старшим о том, что родитель малыша не выжил, и теперь нам предстояло настоящее выживание в диких джунглях. Чтобы в будущем я не повторил судьбу покинувшего нас товарища, игра объяснила, как понимать, насколько хорошо себя чувствует наш гоминид. Красный круг был основным, и он отвечал за продолжительность жизни, и ее нельзя было увеличить за счет действий. Желтым кругом изображалась выносливость, на которую влиял голод, жажда и сонливость. Зеленый круг означал текущую энергию, и чтобы восстановить его, нужно было просто подождать. Теперь нужно было обустроить пещеру и создать место для сна. Для этого я собрал листья, сложил их в кучу, попрыгал сверху и получил мягкий настил. Место для сна понадобится и в будущем, так как это первая и единственная постройка для создания поселения. Дальше я начал изучать мир с помощью органов восприятия. В этой игре практически каждый объект нужно сначала понюхать, осмотреть или опробовать на вкус. Благодаря этому мы и развиваемся. После этого я занялся важной социальной механикой. Вычищая шерсть самки от насекомых, я образовал пару, но на этом пока остановился и отправился в свою первую вылазку. Мне нужно было найти укрытие с секретным водопадом. Кто знал, что это та самая пещера, из которой я только что вышел. Выйдя из пещеры, я начал мерзнуть. Удобно, что прямо на выходе растет дерево с листьями ката, после употребления которых я получил баф, защищающий меня от холода. И это, кстати, одна из причин, почему важно пробовать все, так как в этой игре почти у каждого растения есть какие-то эффекты, и не всегда они положительные, по крайней мере не сразу. Также я нашел на земле камень и, изучив его, понял, что это базальт. Это, наверное, самый важный камень в этом прохождении. Но пока что я не мог пользоваться его функциональностью в полной мере, поэтому просто сорвал палку с дерева для того, чтобы я мог хоть как-то защищаться. И стоило мне зайти чуть дальше привычной территории, как мой гоминид столкнулся со страхом неизвестности. Но не успел я в полной мере ознакомиться с данной механикой, как игра решила показать кат-сцену, где крокодил нападает на тигра. В этой сцене тигр, конечно, выглядит как провинившийся котенок. Скорее всего, этот тигр преследовал меня, поэтому, получается, крокодил только что спас мне жизнь. А я решил пока выйти из зоны неизвестности на более знакомую территорию и встретил чужака, который мучил какой-то недуг. Изучив его, я предположил, что он голоден, поэтому сорвал листья с дерева и дал ему покушать. Оказывается, он испытывал жажду, но листья все равно помогли избавиться ему от недуга, и теперь мы продолжили путешествовать уже вместе. Поднимаясь по очередному выступу, я наткнулся на питона. Это африканский скальный питон, один из крупнейших змей Африки. Представители рода питонов жили на континенте уже около 18 миллионов лет назад. Современные особи достигают 3-5 метров, охотятся из засады и сдавливают добычу кольцами тела. Сам вид не вымер и живет в Африке сегодня, но древние питоны, скорее всего, были его родственниками, а не тем же самым видом. Хорошо, что он меня испугал,
держался, иначе шансов выжить с кривой веткой в руках у меня не было. Ближе к ночи мы вернулись в пещеру, и я представил нового товарища своим соплеменникам. Клан стал чуть больше, а значит, у нашего рода появился шанс прожить хотя бы до следующего утра. На утро, используя больше свой интеллект, чем интеллект гоминида, я открыл новое интересное место, осмотрев пещеру, в которой мы обитаем. После этого началась кат-сцена с падением метеорита. В этой игре метеориты выполняют роль своеобразных сюжетных ориентиров, поэтому я забрался повыше, посмотрел, куда именно он упал, и отправился в путь. Примерно 6 лет назад я уже пытался пройти эту игру, и из прошлого опыта хорошо помнил одну вещь: в птичьем гнезде лучше не задерживаться. Начальная кат-сцена была тому подтверждением, поэтому я быстро схватил яйцо орла и, опасаясь, что он у меня уже где-то за спиной, сиганул с ветки вниз и, добравшись до безопасного места, осмотрел яйцо, а затем сразу опробовал его. Игра тут же подсказала, что пока моему организму рано потреблять настолько сложную пищу, и нужно развивать пищеварение, чтобы в будущем стать всеядным. Спустившись на землю, я стал свидетелем сцены, где крокодил напал на кабана. Игра наградила меня так, будто это моих рук дело. А я тем временем уже добрался до места падения метеорита и осмотрел его. В игре метеориты играют роль не только поводыря по сюжету, но и дают дополнительные очки при закреплении генов. Позже вы увидите их пользу. А пока что на защиту данного метеорита вышел огромный кабан, и пора вам о нем узнать чуть больше. Это Метридиахоер, гигантский вымерший родственник современных бородавочников, появившийся в Африке около 3,5 миллионов лет назад. Он достигал 1,5 метра в длину, имел 2 пары загнутых клыков и питался в основном жесткой травой. Род его жил до позднего плейстоцена, после чего вымер, а современные бородавочники считаются его родственниками, но не прямыми потомками. В итоге кривая ветка помогла мне отбиться от хрюкающего охранника. Теперь я смог спокойно подобрать метеорит и осмотреть его. Важно, чтобы дети были рядом во время подбора метеорита, так как он обладает радиацией. И если у ребенка нет никаких мутаций, то благодаря нему они появятся. Полезных свойств, как физический объект, он не несет. По сути, это обычный камень, но на данный момент я решил его забрать с собой на всякий случай. После этого я решил все-таки побороть страх неизвестности. Для того, чтобы это осуществить, нужно было изучать окружающую область, а затем добраться до сгустка света, находясь в котором гоминид начинает сильно верить в себя, и область стаи расширяется. Дальше мой путь лежал в сторону базы, и я снова наткнулся на чужую битву. В этот раз питон напал на кабана, а затем саблезубый тигр уже на другого. Кажется, кабанам в этих джунглях действительно не рады. Я решил держаться подальше от земли и нашел на дереве еще одного такого умника, а точнее умницу. И кажется, она слишком близко к сердцу приняла предыдущие 2 сцены, и мне пришлось ее успокаивать. Как только мне удалось успокоить самку, игра непристойно намекнула на продолжение. Ну и я вместе с ней отправился обратно к нашей пещере. По пути, промахнувшись мимо ветки, я ударил в грязь лицом. Как-то неудобно получилось. На самом деле я сильно удивился, что вообще выжил. Но игра не всегда будет делать мне такие подарки. На этом неприятности не закончились. И я представляю вам угрозу нашему роду номер 1. Это Махайрод, саблезубая кошка, обитавшая в Африке и Евразии примерно от 10 до 6 миллионов лет назад. Крупнейшие африканские виды могли весить почти полтонны, значительно превосходя современные льва. Охотились они на крупных травоядных, а длинные уплощенные клыки использовали для быстрого смертельного укуса. Игра здесь довольно близка к реальности. Махайроды действительно жили в Африке рядом с ранними гоминидами. Правда, тиграми они не были. Это отдельная вымершая ветвь кошачьих. Кое-как отбившись голыми руками от этого кота, мы отступили с места битвы. А поскольку у меня не было никакого оружия, тигр оставил мне кровотечение, и нужно было срочно искать хлопковое дерево, чтобы залечить раны. Уже без сил, ближе к ночи, мы добрались до нашей пещеры, где меня встретил мертвый соплеменник. Смерть в этой игре такой же естественный процесс, как еда, сон и продолжение рода. Поэтому она тоже может быть полезной. Изучая останки наших товарищей, мы получаем нейронную энергию, которая помогает развитию рода. Это, конечно, звучит жутковато, но эволюция вообще не самый добрый процесс. В этот вечер я уже не был готов продолжать род, поэтому просто лег спать. Утром статистика суточного режима подсказала мне, что я мало пью, а это напрямую влияет на мой запас энергии. И я сразу пошел это исправлять. Затем я перекусил хвощом и получил баф к прочности моих костей. Как вы помните, мне нужно продолжать род, поэтому я образовал полноценную пару и занялся выполнением задания. От зачатия яйцеклетки до взросления малыша прошло 15 месяцев. И вот наш клан стал на шаг ближе к светлому будущему.
Следующей задачей было напугать зверя. Если вдруг в вашей голове возник вопрос, как обезьяна это сделает, то я вам отвечу. Нужно взять что-то опасное в руку и начать кричать. Я даже не увидел своего противника, но все-таки смог кого-то напугать. Теперь мне нужно было найти подходящую локацию для нового поселения. Но по пути я снова встретил тигра и впервые смог дать ему действительно опасный отпор. Именно для таких случаев я и ношу с собой ветку. Я открыл небольшое болото и, уверенный, что по пути обязательно попадется ветка или густая листва, смело прыгнул с большой высоты. Во время путешествия с моим соплеменником на нас снова напал тигр, и так как оружия с собой не было, вступать с ним в честный бой я не собирался. Я просто отвлек его и забрался на дерево. Напугать тигра у нас не получилось даже вдвоем, и переждав некоторое время, я убедился, что он ушел, и мы осторожно спустились вниз, продолжив наш путь. К сожалению, встреча с тигром очень снижает уровень дофамина, и когда я подошел к новой неизвестной области, я решил, что быстро справлюсь со страхом. Изучив местность, я побежал к сгустку света, но низкий уровень дофамина меня подвел. Я поборол силой разума свой страх, но войдя в новую территорию, мискликнул, и теперь пришло время познакомиться с системой паники. Паники контроль над обезьяной теряется, пока она не достигнет безопасной зоны. В данном случае нужно было прибежать на знакомую территорию, иначе гоминида охватит истерия и, насколько я помню, он вернется в лагерь. Но в этот раз у меня получилось его успокоить. Поскольку после такого невозможно ничего делать, так как уровень дофамина слишком низкий и любой шорох заставит обезьяну снова бежать куда-то в панике, нужно совершать действия, которые приносят дофамин. Я решил потрясти пальму и почти заполнил шкалу. А вот мой дядя, кажется, не перенес этого стресса. Я изучил его останки, не пропадать же добру. И со второй попытки мне все-таки удалось расширить территорию моего клана. В новой территории я наткнулся на прекрасное место для переезда – укрытие с каскадом водопадов. Тут была еда, вода, камни и палки. Обезьянам в целом больше ничего и не нужно. Я сделал лежанку и обосновал новое жилье для своего племени. Теперь нужно было привести сюда всю стаю, иначе при смене поколения они могли потеряться. Поэтому я отправился обратно в старую пещеру. По пути встретил узкоголовую мамбу, но моей точности хватило, чтобы попасть ей палкой в голову. Добравшись до пещеры, я собрал сородичей, и ближе к ночи мы пришли в новое поселение. Вылазка была завершена, теперь все обезьяны были в новом доме. После этого я решил немного отдохнуть и наконец добрался до главной системы развития в игре – нейронной сети. Именно здесь мы будем тратить нейронную энергию, получать новые гены и развивать наш род. Работает это так. Пока мы изучаем мир, общаемся, передвигаемся и деремся рядом с детьми, постепенно накапливается нейронная энергия. А уже в этом меню она используется как валюта для открытия новых генов. То есть, если я часто нападаю на животных, со временем открываются способности, связанные с атакой. Я вкладываю туда энергию, и весь род постепенно учится сражаться эффективнее. Хочешь лучше двигаться, больше двигайся. Хочешь лучше понимать окружение, изучай мир. Хочешь эффективнее бить тигров палкой, ну, тут принцип примерно такой же. А после открытия нового гена появляются уже вытекающие из него способности. Я прокачал память, восприятие, общение и движение. Но просто открыть способность недостаточно. Дальше игра показала окно поколений. В нем мы можем фиксировать самые важные для нас гены, которые в следующем поколении будут у всех с рождения. А все, что я не зафиксирую, придется открывать заново. И последнее окно – окно эволюции. Здесь уже учитываются все наши свершения. Победа над животными, усвоение пищи, создание инструментов, исследование мира и многое другое. Также это окно позволяет закреплять мутации у взрослых и старших особей. Они отображаются оранжевыми кругами в нейронной сети. Закрепить мутации можно только от взрослых и старших особей. В этой игре очень важно есть разную пищу. Так я эффективно развиваю нейронные гены, связи и систему пищеварения. И чтобы стать всеядным, всегда нужно пробовать новые продукты. Затем игра подсказала, что я могу переложить предмет из одной руки в другую. Я взял стебель хвоща, другой рукой удалил все лишнее и обмазался этим. При потреблении внутрь он укреплял кости, но если им обмазаться, то мы получаем уже баф, спасающий нас от кровотечения. И это буквально технологическая революция. Дальше я наделал киндеров для следующего поколения и прокачал открывшиеся гены. А после закрепления новых знаний я запустил процесс смены поколений.
За один такой переход проходит сразу 15 лет. Малыши становятся взрослыми, взрослые переходят в старшее поколение, а старшие особи умирают, освобождая место новым членам клана. И спустя 15 лет, когда поколение сменилось, спонтанные генетические мутации уже взрослых особей раскрылись, и я смог посмотреть, что именно получу, если с этой особью запущу процесс эволюции. После этого я вернулся к работе с инструментами и наконец научился делать нормальную палку. С помощью второй руки я удалил с ветки мелкие ответвления и превратил ее в более удобный инструмент. А поскольку теперь я мог держать сразу два предмета в руках, у меня появилась возможность создать самое опасное оружие в игре – копье. На радостях я начал сочетать все со всем, ударяя камни друг от друга я сделал точильный камень, хотя, честно говоря, точильным его назвать сложно, скорее его можно было назвать измельчителем. После этого по заданию я отправился на поиски векового древа. Весело прыгая с ветки на ветку, я мягко приземлился и решил немного пройтись по земле. Перед собой я заметил какую-то дырку, ткнул в нее палкой и вытащил гигантскую улитку. Не успел я порадоваться своим достижением, как со спины на меня налетел тигр. Причем, судя по количеству палок, уже торчащих из его тела, мы с ним явно встречались раньше. Отбившись от тигра, я продолжил изучать местность и обнаружил место для рыбалки. Первым уловом оказался речной рак. Я его, естественно, сразу съел и получил пищевое отравление. С помощью своего мультитула я также сдвинул камни и нашел синие грибы. Как вы понимаете, их можно жевать, а значит я это пробую. Под грибами мне пришла идея поохотиться на кабанов, чтобы наконец-то попробовать мясо. Я нашел парочку, встал у них на пути и грозно затачиваю копье. Как тут происходит это? Я подождал, пока тигр уйдет от своей добычи, и вернулся как настоящий падальщик доедать то, что мне оставил этот жадный кот. Первое мясо в жизни гоминида было не самым приятным блюдом, но нам нужно развитие, поэтому мы это едим. Закончив с охотой, я вернулся в поселение, зафиксировал самые полезные для меня гены, в том числе для прямохождения и питания, и снова сменил поколение. Собрал новый пак киндеров, двое из них получили мутацию при рождении, у одного был хороший метаболизм, а второй отличался своим интеллектом. Закончив подготовку, я снова отправился исследовать джунгли. Поборол страх в неизвестных мне ранее землях, сделал базальтовый резак и вскоре вышел к Великому озеру, в котором нашел отличное место для будущей базы. Пройдя чуть дальше, обнаружил огромное дерево. Причем это было как раз то самое дерево, которое нужно было для моего задания. Я забрался на самую верхушку и насладился видом почти с одной из самых высоких точек на карте. После выполнения задачи, под крики животных и птиц, я снова застал падение метеорита, которое подсказало мне дальнейший путь. И словно король обезьян, я, прыгая по веткам, вернулся за племенем для подготовки к переезду в новый биом. Открыл окно поколений для закрепления самых важных для выживания генов и снова сменил поколение. А утром следующего дня решил подготовить к путешествию уже весь клан и попросил сорвать ветки, показал им, чему научился в джунглях, и они уверенно повторяли за мной. После всеобщей мобилизации, уверенной походкой на двух ногах, мы направились в сторону новой базы. И ближе к вечеру были на месте. Следующей задачей было найти драгоценный камень, и сегодня удача была на моей стороне. Первый и последний раз в этой игре я обнаружил рубин под обычным валуном. Драгоценные камни помогают бороться со страхом неизвестности. С ними проще изучать первые локации в новых биомах, пока ты еще не познакомился со всеми элементами местности. Еще такие камни можно дарить для создания пары или принятия чужака в стаю. Хоть предмет и полезный, но очень ситуативный. А домой красивый камушек все-таки отнести захотелось. По пути еще удалось проверить его в качестве оружия. Затем я забрал еще и метеорит и подошел к новой для себя механике, а именно запуску процесса эволюции. Теперь все наши свершения, драки, новые дети и сомнительные пищевые эксперименты должны были превратиться в то, ради чего все это происходило. Скачок развития. Расчет очков эволюции здесь выглядит как перечисление всех наших свершений и то, сколько времени ушло у наших предков в реальной жизни для совершения тех или иных действий. После подсчета количества лет
лет, игра перемещает нас на сумму всех этих свершений, и если количество лет достаточно, то мы получаем новый вид примата. В этот раз мы переместились на 900 тысяч лет и получили вид сахилантроп. Считается, что он мог передвигаться как на двух ногах, так и на четырех, сочетая признаки обезьян и ранних людей. После того, как проходит процесс эволюции, мы закрепляем мутации взрослых и старших особей. В этот раз мне удалось закрепить мутации метаболизма, интеллекта и иммунитета. После эволюции я начал готовиться к следующей вылазке. И чтобы все прошло удачно, я взял с собой уже проверенный набор: базальтовый резак и копье. По моему мнению, это почти идеальное сочетание снаряжения. Копье помогает доходчиво объяснять местной фауне, кто здесь развивается быстрее, а базальтовым резаком его можно заточить буквально за несколько ударов. И почти сразу новая прокачка атаки дала результат. Мне наконец-то удалось одолеть тигра. Это была моя первая победа над большим хищником. И после нее я уже не ощущал себя прежним. И как настоящий победитель должен был сделать то, ради чего, видимо, и существует эволюция. Попробовать мясо поверженного врага. Хоть желудок и не был в восторге, мне все равно нужно было развивать всеядность. Плотно отобедав тигром, я отправился в пещеру, где сначала не было ничего особо интересного, кроме пауков, личинок и адских грибов. А неизвестность в глубине не пускала меня дальше. При этом мой габинет всем видом показывал, что аромат этих грибов ему не нравится, но ради науки я все же решил попробовать. Это было одно из самых сильных отравлений, которые я получал в игре. Чтобы прийти в себя, мне пришлось выпить, наверное, литра 3 воды. В пещере почти нечего было изучать, поэтому побороть страх неизвестности обычным способом не получалось. Но я все же решил рискнуть и пройти до конца пещеры. И только когда подобрал с пола неизвестный предмет, понял, что это была драгоценность. Камень начал сиять, защищая меня от неизвестности. И я решил дойти с ним сразу до базы. Заодно нужно было проспаться, потому что после тигра и грибов организм гоминида сильно потрепался. На утро я снова отправился исследовать новые земли и впервые добрался до леса. После густых джунглей он выглядел почти безопасным, но опыт уже подсказывал, что здесь нельзя расслабляться. Я увидел, что где-то впереди упал очередной метеорит и направился к месту его падения. Но на моем пути встал кабан. Я пытался решить все тихо, мирно, но он явно был настроен на конфликт. В итоге мне пришлось вступить в бой, и, одержав верх, я продолжил свой путь. Подойдя ближе к озеру, я начал видеть дым от недавно упавшего метеорита. Используя интеллект, запомнил его местоположение и начал искать к нему путь. По дороге я попробовал крокодилии яйца, едва не утонул в озере, так как плыву я очень медленно, а силы при этом тратятся с какой-то пугающей скоростью. Поэтому добираться до острова вплавь было бы точно плохой идеей. И наконец я нашел, как попасть на данный островок. И, как оказалось, название у этой локации было достаточно красноречивым. Я понимал, что двигаться здесь по земле можно не дольше пары секунд, но на острове лежал метеорит, поэтому просто уйти я не мог. Я решил нагло подойти и осмотреть его, но крокодил вмиг отбил всю мою наглость. Я забрался на пальму и пытался хоть как-то его напугать, но ничего не помогло, поэтому решил просто спрыгнуть, быстро осмотреть место падения и обратно на пальму. Но крокодил оказался чуть быстрее. Хорошо, что в руках у меня было копье. Я выиграл немного времени, и мне все же удалось осмотреть метеорит. А сразу после этого я свалил наблюдать за шоу с лучших мест, так как на острове были не только крокодилы. Я с удовольствием допил свою пиноколаду, немного поспал и свалил нахер с этого острова, забрав главный приз. После этого я решил забраться на еще одну из самых высоких точек в игре, потому что хотелось осмотреться и понять, что меня ждет дальше. Но быстро выяснилось, что карабкаться по отвесной скале куда тяжелее, чем по деревьям, и силы при таком подъеме уходят значительно быстрее. Наверху я нашел изумруд, и после спустился вниз, чтобы устроить привал у входа в пещеру. После крепкого сна я пошел изучать, что же прячется внутри этого места, и меня встретил хозяин этой пещеры. Это кольчатая скалопендра, ядовитая многоножка, которая и сегодня встречается в Средиземноморье и Северной Африке. Она вырастает примерно до 15 сантиметров и охотится на насекомых, пауков и мелких позвоночных, вводя яд многочелюстями. Этот вид не вымер и существует до сих пор, но игра сильно преувеличила его размеры, а существование именно такой скалопендры 10 миллионов лет назад не доказано. Я, будто циркач, прокатился по ее спине и, подпрыгнув с копьем над головой, пронзил негостеприимного хозяина. Затем понюхал его для бодрости и на всякий случай решил не освежевывать, а просто, оглядываясь с опаской, поскорее вышел из этой пещеры. Дальше на моем пути была дырка в земле, из которой я достал скорпиона.
И, конечно же, перекусил им. Наше пищеварение продолжало страдать, но прогресс требовал жертв. После всех этих приключений я вернулся к сородичам, чтобы рассказать, через что я прошел за последние пару дней. Отдохнул на лежанке и начал подготовку к запуску эволюции. Я сменил 2 поколения и сделал упор на боевых генах и всеядности, чтобы мне было легче выживать в диких условиях и развивать более дипломатичные стороны примата. После перечисления всех свершений я был приятно удивлен. Почти 2 миллиона лет. Это был действительно мощный скачок. И благодаря ему я открыл новый вид – Арорин, который жил около 6 миллионов лет назад и считается одним из ключевых звеньев в ранней эволюции гоминидов. Арорин, или человек тысячелетия, умел контролировать свои эмоции. Это означало, что теперь я самостоятельно могу переводить гоминидов в состояние тревоги или настороженности, в которых скорость его передвижения увеличивается. Самыми необычными мутациями были формирование мозга, которое позволяет запасать больше новых нейронов, увеличенная продолжительность жизни, ну и мутации, связанные с положением тела, стоя на 2 ногах. Вооружившись копьем, я с напарниками отправился открывать новые биомы. По пути мы встретили толстокожих гигантов, но пока решили пройти мимо. А уже ночью нашли приятное место для привала. Прогнали небольшое стадо кабанчиков, устроили себе место для сна, а утром началась настоящая вакханалия. Снизу донесся какой-то шум. Я подошел посмотреть, что происходит, и тут началось. На меня налетел тигр, я даже не видел с какой стороны. В момент передышки я пытался подобрать чью-то кость, чтобы отбиться, но не успел и просто огрел тигра кулаком, от чего на мне осталась рана. Немного оглянувшись, я заметил, что тигр не успокоился. Я успел подобрать с пола кость и погладил этой костью саблезубого за ухом. Но теперь уже я не хотел его отпускать. И, догнав тигра, снова огрел его своей дубиной. Злой кот решил сорваться за это на кабане. А я подумал, что бью тигра со спины, но вместо него прямо на меня вылетел кабан. Затем тигр напал на кабана, который напал на меня, а я напал на тигра. Кошак переключился на моего товарища, мне удалось спасти его уворотом и еще раз огреть тигра костью. Тигр снова сорвался на кабане, я снова сорвался на тигре. И когда мне уже хотелось, чтобы он просто ушел и позволил всем спокойно заниматься эволюцией, этот кошак снова напал на моего соплеменника. Я вместо атаки увернулся, а потом все-таки воплотил задуманное. И наконец-то тигр убежал. А я объявил себя царем этой горы и заодно сделал важный вывод. Кость далеко не лучшее оружие. После этой битвы мы продолжили путь в поисках нового биома. И спустя некоторое время я наконец нашел подходящее место для будущего поселения. Прямо на границе с новым биомом – саванной. Место выглядело идеально. Рядом была вода, вокруг росла еда, а палок и камней хватало для изготовления инструментов. И я пошел забирать своих сородичей, чтобы показать им новое место для жизни. На следующее утро я созвал весь клан, и мы отправились к новому дому. Переезд занял почти целый день. Мы шли через усталость и опасные территории, периодически останавливаясь только для того, чтобы никто не отстал и не уснул где-нибудь по дороге. Лишь ближе к ночи весь клан наконец добрался до нового поселения. Я смог спокойно обосноваться и приступать к смене поколений. В этот раз я прокачал гены разных направленностей, и перед первой вылазкой в саванну я снова собрал свой лучший комплект, чтобы было легче узнавать, что же нового нас ждет в очередном биоме. В саванне я впервые встретил животное, которое не нападало первым. И, конечно, мне захотелось познакомиться с ним поближе. Это Гипарион, трехпалая лошадь, появившаяся около 11 миллионов лет назад и распространившаяся по Африке и Евразии. Она весила от 100 до 300 килограмм, а рядом с центральным копытом сохраняла 2 боковых пальца. Гипарионы питались растительностью и встречались ранним гоминидом, но до наших дней не дожили. Они вымерли в начале плейстоцена, а современные лошади происходят от другой ветви. Удар лишь ранил моего соперника, но, честно говоря, на большее я и не рассчитывал. Кроме новых животных, в саванне появилась еще одна проблема – жара. Если в джунглях я постоянно пытался не замерзнуть, то здесь нужно было следить, чтобы гоминид не перегрелся. Снять эффект жары можно было обычной водой или соком из листьев алоэ, но о втором способе я пока не знал. Я снова встретил табун лошадей и вспомнил, что давно не прокачивал всеядность. Один из этих друзей решил мне помочь с этой проблемой. В такие моменты особенно чувствуется, насколько
насколько жестоким был этот мир. Здесь не было места для жалости, все сводилось к выживанию, и каждый делал то, что было необходимо, чтобы прожить еще один день. Я отделил съедобное от несъедобного, съел и запустил процесс адаптации к мясу, после чего решил вернуться домой для закрепления новых генов. Там я снова прокачивал атаку, потому что она помогает быстрее развивать примата, и скорость работы с инструментами, чтобы делать копья было еще быстрее. После этого запустил процесс эволюции, чтобы закрепить удачные мутации этого поколения. Из интересного я получил достижение за то, что изучил все, что можно сделать из камней, победил страх неизвестности 15 раз и одолел лошадь эпохи Миоцена раньше времени, за что получил бонус к очкам. В итоге мы переместились почти на 800 тысяч лет вперед, но в новый вид все еще не эволюционировали. Зато новые мутации были очень полезными. Благодаря им мои атаки стали намного сильнее, а новые поколения теперь не нуждались в ручном создании пары. Это начало происходить автоматически. Забравшись повыше, я посмотрел, где меня ждет следующий метеорит, и отправился в путь. По дороге встретил буйвола, уже хотел с ним познакомиться лично, как вдруг мне помешала эта псина. Это миоценовая гиена, вероятно, родственник Иктитерия, жившего в Африке около 7 миллионов лет назад. В отличие от современных гиен, он был стройнее и больше напоминал шакала. Такие животные активно преследовали добычу, а костедробящие формы появились позднее. Иктитерии до наших дней не дожили, но само семейство гиенового сохранилось и представлено современными гиенами. Я успел увернуться, но от такого сюрприза я выронил палку из рук, а поскольку атаковать было нечем, я тактически отступил. Но ничего, мы еще обязательно с ней встретимся. Пока же я решил изучить более безобидных существ, а именно термитов. Добывались они примерно так же, как мед, нужно было засунуть палку внутрь термитника и вытащить ее уже вместе с едой. Да и по вкусу вроде как пришлись моей обезьяне. Я еще немного побродил по области и снова встретил своего обидчика. В этот раз он был уже не один, но желание мести во мне не видело преград. И я в полной мере объяснил ему, кто здесь находится выше в пищевой цепочке. После гастрономических приключений для моего желудка я отправился дальше знакомиться с населением саванны и случайно натравил стаю гиен на лошадь. Затем я вспомнил, что еще не одолевал крокодила, и отправился это исправлять. Причем делал я это не просто так. Во-первых, за победы над разными животными дают очки развития. Во-вторых, это помогает открывать достижения. А в-третьих, нужно же показать вам разные анимации атак. Кстати, за этого крокодила мне решил отомстить его дружок, но, получив камнем по носу, он уплыл обратно в озеро. А я, кажется, с огромным удовольствием опробовал мясо крокодила и отправился за очередным метеоритом. По пути наткнулся на нападение тигра на питона, но игра упорно продолжает доказывать, что это произошло по моей вине, хотя я просто шел мимо. Затем осмотрел очередной космический камень и пошел в сторону своего племени, где неподалеку загорали два тигра. И мне зачем-то захотелось их немного позадирать. Моя атака уже была прокачана настолько, что тигру чаще всего хватало одного копья. Тигр думал, что сейчас начнется драка, а я уже думал об обеде. Я дважды сменил поколение, чтобы закрепить все гены, которые открыл во время изучения саванны. И теперь, когда взрослое и старое поколение имели мутации, я запустил процесс эволюции, чтобы эти мутации закрепить. В этот раз я получил награды за то, что использовал инструмент везде, где можно было, одолел всех присмыкающихся в игре, и еще одно достижение, которое, честно говоря, я сам не совсем понял. К сожалению, даже 800 тысяч лет прогресса не дали мне новый вид обезьян. Зато я закрепил новые мутации. И среди них была одна действительно полезная. Она в разы ускоряла процесс изготовления предметов с помощью инструментов. Для дальнейшего развития я собрал всю стаю, и мы вместе отправились вглубь саванны, искать новые места и закрывать достижения. Добравшись до самого центра биома, я решил, что это неплохое место для нового поселения. Сделал лежанку, обосновался и наконец дал клану немного отдохнуть. А уже утром отправился выполнять основное задание. По пути я в 20-й раз победил страх неизвестности, за что получил достижение в эволюции. И наконец нашел укрытие с камнем в виде стрелы. После этого запустилась очередная катсцена с падением метеорита, а игра направила меня дальше к новому биому с океаном. Но я решил пока не спешить.
Сначала хотелось изучить ее до конца и закрыть все, что я здесь еще не успел сделать, чтобы получить доступ к новому виду приматов и за него уже двигаться дальше. Изучение я начал с гиены, которая снова попыталась напасть со спины. У них вообще есть ужасная привычка появляться именно тогда, когда ты смотришь в другую сторону. После приручения гиены отправился к очередному метеориту. С помощью точильного камня сделал загустевший сок алоэ, который эффективнее защищает от жары. Встретил буйвола, поел буйвола и открыл гиппопотама, который сразу решил впечатлить меня мощью своих челюстей. Это древний гиппопотам. Похожие животные жили в Восточной Африке уже в позднем миоцене. Некоторые виды были меньше современных бегемотов, имели узкую морду и 6 передних резцов. Они питались растительностью и держались возле водоемов. Конкретные миоценовые виды вымерли, но их семейство сохранилось. Сегодня от него остались обыкновенные и карликовые бегемоты. Я решил впечатлить его мощью своих челюстей. Затем я слишком сильно осмелел и решил, что идея вырубить гиппопотама его же костью не провальная. В итоге я впервые получил тяжелый перелом и еле доковылял до безопасного места. Там я нашел хвощ, оправился от травмы и вернулся обратно в поселение, чтобы сменить поколение. С утра я отправился на вылазку и почти сразу встретил носорога, но победить мне его пока не удалось. Затем я стал свидетелем схватки тигра с носорогом, в которой не было победителя, так как тигр переоценил свои возможности и после первого же удара сбежал. И словно Эрлинг Холланд я побежал к столбу дыма. Осмотрел метеорит, а затем оглянулся и увидел его. Это стеготетрабелодон, древний слон, живший в Африке около 7 миллионов лет назад. Он достигал 4 метров в холке, весил до 12 тонн и имел 4 бивня. 2 сверху и 2 в нижней челюсти. Сам род вымер в начале плеоцена. Он относился к ранним слоновым, но современные слоны происходят от других, более поздних ветвей этого семейства. Я трезво оцениваю свои возможности и понимаю, что слишком рано устраивать с ним бой. Я знаю, что он не даст мне права на ошибку. Я решил ограничиться наблюдением, побродил рядом со стадом, изучил слонов и посмотрел, как неподалеку гиены разбираются с шакалами. После этого сорвал с баобаба плод, перекусил и продолжил свой путь. Добравшись до самого края саванны, я понял, что в следующий биом лучше идти уже всей стаей. Но сначала оставалось забрать последний местный метеорит и окончательно закрыть саванну. А дальше я встретил его. Это черноспинный шакал, небольшой африканский хищник весом около 10 килограммов. Он всеяден, охотится на мелких животных, ест насекомых, плоды и падаль. Сам вид не вымер и живет в Африке до сих пор, почти не изменившись за последние 2-3 миллиона лет. Но 10 миллионов лет назад его еще не существовало. Игра, вероятно, заменила им более древнего псового. Ради науки мне пришлось его одолеть, всеядность сама себя не прокачает. Затем я обнаружил удобное место для будущего поселения на самом краю биома и отправился добивать все, что еще осталось неисследованным. По пути увидел схватку крокодила с питоном, которая также закончилась ничем. Крокодил укусил питона, а питон в свою очередь проявил борцовские навыки, и они разошлись. А я все шел по бесконечной пустыне, закрывая точки интереса, и собирал метеорит. Оставалось выполнить всего несколько целей, отделявших наш род от следующего серьезного скачка. К этому моменту я уже не просто пытался выжить, я охотился, исследовал новые территории, переселял весь клан и целенаправленно собирал эволюционные достижения. Получилось застать сцену, как гиппопотам безжалостно превратил черную мамбу в вареную макаронину. А следом я открыл последнее интересное место в саванне. Теперь биом был почти полностью закрыт. Начиналась финальная зачистка саванны. Я встретил и поел всех животных в этой местности, и у меня началась подготовка к финальному противнику. Вернувшись в поселение, я сменил поколение, сделав больший упор на гены атаки и запустил эволюцию, чтобы перейти к более развитому виду обезьян. И здесь выяснилась одна неприятная деталь. Вся моя 6-часовая зачистка саванны была практически не нужна, потому что до следующего вида мне не хватало всего 74 тысячи лет. Мы эволюционировали в новый вид – ардипитек. Данный вид мог ходить на 2 ногах по земле, но при этом сохранял хватательный большой палец стопы и хорошо лазал по деревьям. Внешне он выглядел более худым и с меньшей растительностью, чем предыдущие виды. После эволюционного скачка мой род стал сильнее, получил дополнительные способности и несколько закрепленных мутаций. Из интересных, мой мозг вырос еще больше, ходьба давалась легче и длилась дольше, а также дважды прокачалась ловкость рук. Я получил доступ и прокачал очень полезную способность. Теперь при смене
смене поколений у меня не только сразу образовываются пары, но и рождается 3 ребенка. Ну вот и все, мы готовы. Я собрал ребят, раздал им палки и отправился к противнику, ради которого все это время развивал атаку. На фоне этой туши все прошлые сражения действительно казались тренировкой. Первое, второе, третье, четвертое, пятое, шестое, 7 копий понадобилось с почти полной прокачкой атаки, чтобы этот гигант прилег отдохнуть. Теперь саванну действительно можно было считать закрытой. Я понимал, что у меня слишком мало закрепленных мутаций, поэтому начал запускать эволюционный этап чаще, так как без мутаций развитие новых генов невозможно, и мы просто упирались в потолок развития. За это время я полностью закрыл ветку достижений, связанную с преодолением страха, поймал всех убегающих животных и обнаружил все укрытия саванны. Все вместе дало нашему роду скачок почти на 1,5 миллиона лет. После него еще сильнее развивалась память, улучшились органы чувств, а ловкость рук уже позволяла затачивать копье с одного удара. Казалось, теперь мы наконец готовы покинуть саванну и двигаться к океану, но перед уходом я заметил одну проблему. В списке непобежденных животных все еще не было носорога. Я заполнил этот пробел, заполнил свой желудок, и мы двигались дальше. Созвав весь клан, мы наконец отправились в следующий биом. Вскоре мы вышли к побережью и забрали первый метеорит нового биома. Затем я добрался до точки, к которой все это время вело основное задание – башня на пляже. И здесь игра выдала мне уже финальную цель. По сути, она просто предлагала развить особь до почти человека. Я забрался повыше, потому что мне не хватало еще одного драгоценного камня, чтобы закрыть блок достижений с камнями. К сожалению, это был не тот, что мне нужен. Поэтому я решил хотя бы немного отдохнуть и полюбоваться океаном. Но спокойно посидеть мне не дал орел-скоморох, за что сразу же был наказан. В начале игры орел был настоящий катастрофой. Он смотивировал нас выйти из своей пещеры и развиваться. А теперь это было просто местное животное, которому можно было быстро объяснить, что обезьяны уже не те. Кстати, вот так теперь мы затачиваем палку с ветками, превращая ее в копье всего за 2 удара вместо 10. Клан очень сильно был измотан жарой, и нам срочно нужно было найти укрытие с питьевой водой. И только ближе к вечеру мы нашли подходящее место для нового поселения. Я основал базу, отправил всех отдыхать и занялся развитием рода. Ветка всеядности наконец дала новую адаптацию. Теперь наши гоминиды лучше усваивали яйца. Полная всеядность была все ближе к нам, а благодаря собранным метеоритам в пути я получил сразу 12 очков для закрепления генов. Их я потратил на смелость гоминида, развитие органов чувств и усваиваемость пищи. Впереди остался финальный рывок. После этого я решил немного поохотиться на пляже. Это миоценовая африканская выдра, вероятно родственник энхидриодонов. Некоторые виды весили около 200 килограммов и размерами сравнивались со львом. Массивными зубами они дробили моллюсков, черепах и другую твердую пищу, а внешне напоминали небольших медведей. Энхидриодоны вымерли в раннем плейстоцене. Современные выдры – их дальние родственники, но не прямые потомки. Я выманил из воды выдру и познакомил ее с довольно жестокой системой достижения этой игры. Звучит ужасно, но когда за победу над каждым новым животным дают эволюционный прогресс, у меня появляется очень удобное оправдание практически для всего происходящего. Слегка перекусив, я еще немного исследовал побережье, а затем вернулся к развитию рода, сменил поколение и снова запустил эволюцию. Из интересного я получил свершение за то, что я превратил все виды деревьев в инструмент. Счетчик количества лет на отметке в 129 тысяч. Я уже начал расстраиваться, как понял, что игре больше и не нужно было для перехода к следующему виду – афарский австралопитек, которого также называют Люси. Прозвище Люси дали самые подробные находки скелета данного вида, так как исследователи слушали песню Beatles, в которой упоминается это имя. Существует гипотеза, что Люси погибла после падения. С новым видом мы получили улучшенную терморегуляцию и теперь меньше подвержены жаре. Скорость передвижения выросла, иммунитет стал намного крепче, а урон от наших атак стал почти максимальным. А дальше началась одна из самых важных тренировок за все прохождение. Следующие 10 минут я целенаправленно развивал прямохождение. Заодно прокачал способность в репродукции рода. И теперь при смене поколения каждая пара автоматически получала сразу 2 детей. То есть процесс спаривания теперь полностью убран из моего геймплея. Спустя 40 часов прохождения. Выйдя из пещеры, я отправился дальше изучать побережье, и практически сразу произошло это. Я уже успел расслабиться и думал, что сейчас просто спокойно прогуляюсь по пляжу, но даже здесь игра не позволяла мне это сделать. Чуть позже я нашел у воды мидий, но по реакции гоминида так и не понял, нравятся они ему или нет. Но если обратить внимание на мой статус-бар, может стать ясно, что на сегодня с него хватит экспериментов. Закончив с исследованием пляжа, я вернулся в поселение.
Дважды сменил поколение, чтобы подготовить носителей мутаций, и снова запустил эволюционный этап. За это время я успел построить все доступные сооружения, напугать всех хищников, создать каждый сложный инструмент, одолеть всех агрессивных животных и обнаружить все укрытия у океана. Все это дало нашему роду скачок еще примерно на 1 000 000 лет, но финальную цель игры мы все равно не выполнили. В мутации удалось закрепить приспособленность к воде, выработку дофамина и живучесть. На побережье почти не осталось занятий, способных дать серьезный прогресс, а до последнего вида нам все еще не хватало 840 тысяч лет. Поэтому я продолжил закрывать ту малую часть, которую мог здесь наскрести. Открыл последнее интересное место, добил пеликана, благодаря чему получил ачивку сверххищник, которая дается за победу над всеми доступными в игре животными. Заодно продолжил развивать прямохождение, бегая в лужи туда-сюда. А потом полностью закрыл ветку всеядности. И вот это был действительно важный момент. Теперь мой род мог нормально переваривать всю доступную пищу в игре. После этого, уже по старой схеме, я закрепил открытые навыки, дважды сменил поколение для получения мутаций и снова запустил эволюцию. В свершениях также были сверххищник за то, что одолел всех хищников, и универсальный метаболизм за то, что смог переварить всю доступную пищу в игре. Вместе эти и остальные свершения дали нам еще около 300 тысяч лет прогресса. До финала оставалось 500. Мы уже находились на финишной прямой. Но главное произошло после закрепления новых мутаций. Благодаря ним я наконец-то получил доступ к прокачке последнего гена в ветке прямохождения. Теперь мой гоминид не просто иногда вставал на 2 ноги, он постоянно передвигался именно так. Мы больше не были обезьянами, которые поднимаются лишь для того, чтобы осмотреться или перенести предмет. Для нашего рода прямохождение стало нормой. Все мини-задачи, которые я поставил себе в начале прохождения, были выполнены. Но я не мог просто бросить игру уже на самом финише, когда мы на пороге открытия финального вида гоминидов. Я собрал все племя, и мы отправились в последнее большое путешествие. Искать все, что я умудрился пропустить за время прохождения. Некоторое время мы бродили по уже знакомым локациям и буквально выжимали из них последние свершения. Часа через 3 мы остановились на привал, чтобы снова запустить эволюцию. Из интересного я закрыл блок свершений, связанных с запугиванием, и напугал всех агрессивных животных. Но весь собранный прогресс дал мне всего 75 тысяч лет. Я уже начал думать, что эта вылазка почти ничего не изменила, как внезапно игра открыла новый вид. Вот только не тот, ради которого все это затевалось. Нам открылся африканский австралопитек, или таунгский ребенок. Название такое он получил, потому что череп нашли возле города Таунг, и принадлежал он ребенку возрастом примерно 3-4 года. Он уже умел ходить на 2 ногах, но его мозг оставался небольшим, примерно как у человекообразных обезьян. Я закрепил новые мутации, в основном связанные с перемещением и иммунитетом, а затем понял, что в мире все еще оставался запас свершений, который я оставил в биоме с лесом. Нужно было только выяснить, насколько приличный. Поэтому я снова открыл эволюцию и посмотрел, сколько лет отделяет нас от финального вида. Оставалось 330 тысяч. Это примерно 12 нормальных свершений, а значит, путешествие продолжилось. Всем племенем мы отправились обратно в лес, основали там временное поселение, а дальше я уже пошел один, добивать все, что раньше осталось незамеченным. К этому моменту гоминид научился лазать несколько раз быстрее, поэтому перемещаться по знакомым местам стало намного проще, а новые открытия начали появляться одно за другим. В какой-то момент я случайно запустил кат-сцену, которая, судя по всему, должна была произойти часов 15 назад. Я был безумно счастлив, так как на карте упало несколько новых метеоритов. Естественно, я сразу отправился за ними. По дороге нашел последний неисследованный драгоценный камень, который закрывает блок достижений, связанный с драгоценными камнями. А затем открыл вторую из 3 подземных пещер. Чуть позже я встретил кабана и впервые решил не нападать, а просто увернуться. Так как я никогда не делал этого с кабаном, а только бил, у меня еще не было подобного достижения. После этого я добрался до места падения метеорита, изучил его и направился к следующему. Но дорогу снова преградила подземная пещера. Находясь так высоко, я не мог открыть эту пещеру. Она была слишком глубокой, поэтому пришлось спускаться. Сначала немного ниже, все еще не доставал. Еще ниже, снова недостаточно. И в какой-то момент я решил спуститься еще чуть-чуть. Перебор.
Это был уже не тяжелый перелом, который можно вылечить хвощом. Дыхание примата угасло, а потом и вовсе прекратилось. Игра переключила меня на одного из младенцев, прямо как в самом начале. Я снова оказался маленьким, беспомощным и потерянным после смерти взрослого. Только теперь ситуация была намного хуже. Мы находились на дне огромной пещеры, а поблизости не было ни одного места, где можно спрятаться. Чтобы продолжить, двум малышам нужно было самостоятельно выбраться на поверхность и найти укрытие. В самом начале прохождения я уже спасал потерянного ребенка после смерти его родителя. Теперь, спустя миллионы лет эволюции, после побед над тиграми, крокодилами и слонами, я снова оказался в той же ситуации. Кое-как мне удалось выбраться из пещеры и, используя неокрепший интеллект, найти укрытие. Не представляя, что нас ждет по пути, мы вдвоем слепо побежали к нему, и в итоге нам удалось спрятаться. После этого управление вернулось к племени. Я собрал всех сородичей и повел их обратно спасать оставшихся сирот. Не останавливаясь ни на секунду, все племя спринтом пробежало через пол леса, и из последних сил они нашли их убежище. Все вместе успокаивали малышей, чтобы те вышли и вернули их в стаю. Теперь можно было продолжать путь и наконец закончить то, ради чего погиб героем их сородич. Я осмотрел очередной метеорит и на этот раз предельно аккуратно спускался в пещеру, стараясь не повторить прошлых ошибок и внимательно следя за каждым шагом. После всех падений, страхов, смертей и возвращений я наконец добрался до последнего нужного места, и это ощущалось как настоящий рубеж, к которому я шел все это время. Я наконец достиг места, с которого можно совершить открытие этой пещеры. Здесь я построил лежанку, основал новое поселение и дал племени немного отдохнуть, чтобы перевести дух перед тем, что должно было стать финальным этапом нашего пути. Но перед финальной эволюцией я решил осмотреть погибшего сородича, того самого, который не дошел до конца, но своей смертью помог всему роду сделать последний шаг. После этого я открыл окно эволюции и запустил финальный процесс. Накопленных свершений наконец хватило. Все исследования, победы, метеориты и открытия сложились в последний скачок, и наш род перешел к финальному доступному в игре виду – человеку работающему. И только здесь я окончательно понял, насколько огромный путь мы прошли. Все начиналось с напуганной обезьяны, которая не понимала окружающий мир, боялась неизвестности и могла погибнуть практически от любой ошибки, а закончилось существом, которое постоянно ходит на двух ногах, создает инструменты, охотится, исследует новые земли и передает накопленные знания следующим поколениям. За миллионы лет этот род научился выживать, приспосабливаться и превращать каждую ошибку в следующий шаг эволюции.